Христос поміж нас. Думаю, мені чутно, так? Я есть владыка Святослав Логин. Я есть архиепископом Белорусской автокефальной православной церкви, центр якої знаходиться на еміграції. Ну, коли отець Олександр сказав, що він за штатом, то ми якраз наоборот в Штатах. Наш центр знаходиться, катедральний собор, як головне, можна сказати, центр білоруської міграції світу в Нью-Йорку знаходиться. А зараз ми знаходимося, я знаходжуся, як ви бачите, за мною два червоно-білих стяга, один білоруський, другий канадський. Це є парафіальна заля церкви Святого Кирила Туровського в Торонто. Я думаю, пізніше може щось скажу. Ну, це так само головна будова, можна сказати, будинок білоруської міграції Канади, тому що він один є у Канаді. Тут ми маємо білоруську библиотеку. Тут... Давайте дадим следующему слову. Да, добро. Это отец Ян. Добрий день. Мене чутно, так? Да. Вітаю всіх сердечно. Я святар Ян Моисейчик, пробощ Белорусской греко-католицкой парафии в городе Антверпене, Бельгия. Спасибо. И пятый наш гость – это раввин Григорий Абрамович. Шалом, доброе утро. Да, здравствуйте. Шалом, доброе утро. Я раввин Григорий Абрамович, раввин религиозного мнения общин Палестинного Зайца. Меня пригласили на беседу, вот как раз поговорить о моменте, о религии и о разных вопросах, которые мы сегодня обсудим. Очень здорово, что вы все сегодня с вами. И сейчас у нас будет дискуссия следующим образом. Мы обсудим два вопроса, каждому по очереди дадим высказаться, после чего мы послушаем вопросы от наших зрителей. И первый вопрос, он очевидный. Хотелось бы спросить, как ваши конфессии приняли перемены, которые происходят в нашей стране, как вы реагируете на происходящие события и что для вас сейчас является наиболее актуальным. Давайте в том же порядке, в котором вы представляете. Поскольку мы служим Богу в людях, их проблемы не выходят, конечно, стороной нас. У этой ситуации, яка склалася у нашій країні, ми не можемо
по другому пути, не такому, как девушка Трусевич, но тоже попробовали сделать так, чтобы изменить настроение руководства церкви. В результате поставили митрополита Вениамина, который, хотя начинал вроде бы с таких разговоров о диалоге, на самом деле, и то, что церковь нейтральной должна быть в отношении к сторонам, занял довольно-таки ясную провластную позицию. Но ему противостоит, во-первых, архиепископ Арсений Гродненский, который открыто заявил о том, что поддержку протестов и против насилия выступил. Гродненская епархия, тоже там священники. И тут многие священники, которые, может быть, не всегда это говорят вслух, но всегда поддерживают. В общем-то, практически, вот я знаю в обществе священников, не публично, но в принципе настроение такое, что все настроены против существующей власти и, в общем-то, поддерживают все эти протесты и поддерживают священников, даже экономически тех, которые оказались под давлением властей. Там, например, в Гомеле священник Владимир Дробышевский, его дважды на два срока посадили его в изолятор. Отец Александр Богдан, который дважды им дали предупреждение. И другие, которых, может быть, еще не осудили, но какое-то давление не оказывали. То есть настроение такое именно в церковной среде, в подавляющем большинстве, такое, чтобы поддержать протестующих. Ну, как бы такое церковное сознательное среде. Они берут такие вот, где трудно сказать, что думают. Там многие такие люди, которые только ходят в церковь, и больше ничего не знают, что они там думают. Очень много таких просто, которые готовы ходить в церковь, они вообще не знают, что там, как там, и даже, может, не интересуются позицией церкви. А вот именно люди, которые сознательно участвуют в политической жизни, которые сознательно как-то проявляют свою веру, лично как-то рефлексируют на эту тему, те в основном в подавляющем большинстве, в общем-то, поддерживают движение, которое сейчас у нас в Беларуси. Тем более, что оно, как это многие отмечают, показало такие вот лучшие стороны народа. Вопреки тому, что говорит власть, что пропаганда говорит, что это выходит там какие-то отморозки, наоборот, у людей появилась какая-то солидарность, какая-то теплота по отношению к людям. То есть какие-то более отношения между людьми стали более христианскими, даже на улице. Там вот вышла моя теща 80-летняя, ей неожиданно подарили какие-то цветы. Шел молодой человек, подарил цветы. То есть какая-то сердечность между людьми появилась. Почти каждый вечер, вот даже у нас у моего дома недалеко, здесь устраиваются такие всякие представления, люди собираются по всяким поводам, с детьми там что-нибудь, детей показывают, что-то общаются, чай вместе пьют. То есть это соединяет людей и делает их более такими отношениями, прямо скажем, более христианскими. Поэтому нормальный человек, который себя считает христианином, он не может этого не замечать. Если он не превратил свою веру в идеологию поддержки власти в любом случае. Так что вот такое движение есть. Ну, кроме того, мы участвуем, есть такая группа «Христианское видение» Координационного совета. Там есть представители разных конфессий, но довольно много и, наверное, преобладают в основном, наверное, православные. Вот так вот. Спасибо большое. Давайте дадим высказаться следующим спикерам. Я очень прошу говорить не больше 2 минут, потому что у нас начинают появляться вопросы от зрителей, чтобы мы успели еще на все ответить. Я постараюсь коротко. Ну,
протестовці виходять за правду, за законність, за мирні протести. Тобто це те, чому вчить і християнство. Тому зрозуміло, що наша церква білоруська автокефальна православна, вона з перших же днів підтримала цих протестовців. Наша церква не має реєстрації в Білорусі, одна з усіх речей релігії, яка заборонена в Білорусі на сьогодні, але ми все ж таки маємо там наших святарів, вірників, маємо служби, маємо діяльність, хоча це вельми невелика, хоча охоплює різні городи Білорусі. Але ж наші святари, вірники, зрозуміло, приймали уділ в різних акціях мирних, особливо коли поминали забитих і так далі. Хотів би так само сказати, що ці події в Білорусі, вони вельми об'єднали різні релігії, різні конфесії. Наприклад, ми вельми вітаємо позицію Римо-католицької церкви, особливо митрополита Кондрусевича. Католицька церква одразу почала проводити такі міжконфесійні молитви за Білорусь, яких приймали уділ і наші церковнослужителі в костелі. Там були від різних церков, і так само бачу некоторих людей, які там були. Так само хотів би сказати, що потерпів от этого и сам митрополит Кондрусевич. Я сам ведаю, что такое заборона на въезд в Беларусь, яку я маю уже 5 годов, хоча в 17-му году я змог побывать в Беларусі. Або, скажем, моя мать живе в Смоленську, яку я зрозуміло так само не можу побачити, в Росії побачу коли. Тому зрозуміло, що ці події, вони об'єднали так само різних людей, різні релігії. Я тоді коротко, вже час мій вийшов. Спасибо большое. Надається моя черга, я коротко. Коли відказувати на питання, що змінилося внутрі нашої конфесії у зв'язку з подіями останніх місяців, то вельми просто на це сказати, нічого не змінилося. Тому що білоруська греко-католицька церква, вона орієнтована на білоруську культуру і весь час відчуває такі, так само, тиск і дискримінацію в певній сенсі. Тому почуття справедливості вельми обострене у кожного білоруського греко-католика. І коли відбулися ті брутальні події після виборів, звісно, усі вірники і святарство вельми бурно на це все відреагувало так само разом з народом. Білоруські вірники не можуть змиритися з тою несправедливістю, яка відбувається у нас в Україні на сьогоднішній день. Попередні розмовці добре відзначили події, які відбувалися, і фігурантів, і об'єкти травлі і переслідування. Ми, як відаємо, так само на сьогоднішній день редактор Білоруської греко-католицької газети «Церква» Ігор Кондратєв знаходиться за кратами так само. Ігор Барановський, Ігор Кондратєв дискримінований погрозами різними, так що він вимушений, так сказати, фільтрувати свої виступи на сьогоднішній день і знаходиться в таким притиснутим стані. Безумовно, роль Білоруської греко-католицької церкви у спробах відновити справедливість, я лічу, доволі висока, не глядячи на те, що наша конфесія доволі мала в Білорусі, але сподіваємося, що Бог нашої молитви разом з братами православними, разом з братами римо-католиками, разом з габрейською супольністю, мусульманською супольністю, які всі, я вірю, вірять у справедливість і намагаються цю справедливість відновити. І коли справедливість буде відновлена.
изначально я сказал, что, может, я не совсем возврат белого флага, я немного могу сказать о протестующих. Я понимаю, что религия должна стоять на расстоянии, так скажем, от политики, хотя бы даже по тому, что согласно уставу мы не занимаемся. Наверное, я последний человек, который должен был в этом участвовать. Но раз уж я здесь, было очень важно высказать совет, это первое. Второе, сказать, что как бы мы не ударялись в происходящего, называемой политикой, ответственными, сложностями, процессом историческим, двое из моих лидеров молодежи иудейской общины, они просто были схвачены за отсутствие до даже начала выборов, до протестов, или до того, что происходило в августе, вот, потому что у них были на руках белые ленточки. Они, соответственно, подарили. И в этот момент, конечно, мы задумались о том, что не выходили на протесты, пока ничего такого не делали, за что можно было сказать, что вот есть такой закон, есть правила о массовых мероприятиях, они его нарушили, поэтому они пошли против правил. Это первый момент, о котором мы все задумались. Задумались все вместе, и те, которые голосовали за Лукашенко, и те, которые голосовали за Тихановскую, потому что, как было уже сказано коллегами, что межконфессиональный мир – это одно из больших достояний Беларуси. Это национальный ресурс, то, что ни в коем случае нельзя потерять. Наш диалог – это то, что мы можем вместе экспортировать, показывать, как на протяжении веков люди жили вместе. Конечно, нельзя сказать, что все мирно происходило. Но это гордость, и это то, что очень важно. И в завершении моего обращения скажу, что, к большому моему сожалению, я уже начал эту речь, я закончу мою речь тем, что и рад бы авторитетом, и рад бы заниматься религиозной деятельностью, как и должен заниматься. Но приходится учитывать то, что во время протестов или во время мирных акций призывается движение, говоря, плохо работает интернет. Поэтому, когда мы обращаемся к пандемии коронавируса нашим пожилым людям через интернет, мы учитываем, да, что приблизительно в это время будет плохо работать интернет. Мы звоним, говорим, что давайте перенесем службу на другое время, онлайн службу, давайте на наш, так скажем, наш садик там раньше закончил, видимо, вернулся, там не пробовал разговаривать. Это все очень нехорошо, и хочется только вместе сказать молитву за то, чтобы мы продолжали строить мирную Беларусь, в которой мы общаемся друг с другом, Беларусь, в которой мы слышим друг друга, несмотря на то, что по-разному люди голосовали, по-разному выражают свое мнение, по-разному поддерживают, находить что-то общее точки, вот как сегодня мы слушаем друг друга. Спасибо большое. У нас остается немного времени, и на теперешний момент у нас в чате есть 3 вопроса. Первый вопрос про поддержку белорусской культуры, второй про возможность совершения богослужения на белорусском языке в Белорусской православной церкви Московского патриархата,
белорусской мове в Минской духовной академии в храме. Вот. Спасибо, это очень замечательно. Мы все обязательно присоединимся и к молитве в вашем храме, я думаю, по всему миру, на всех религиях, на всех языках. Мы всем народам мира, все белорусы мира. Очень важно молиться вместе. У нас, к сожалению, не так много времени сейчас, но к нам сыпятся вопросы от всех конфессий. У нас в Ютубе очень много вопросов к вам. Я опять же предлагаю на базе вот этой дискуссии сформировать группу, в которой будет вестись диалог религий. И мы, опять же, передадим вам, вашей рабочей группе, все вопросы, которые пришли от наших зрителей, вопрос, который остался немножечко за бортом от Татьяны, и вместе подготовим ответы и опубликуем в следующие пару дней после Конгресса. Спасибо вам огромнейшее за то, что присоединились. Я тоже хочу сказать спасибо, потому что вопросы нам приходят действительно сложные, на которых невозможно ответить за полчаса. Однако все высказались за мир, за то, чтобы белорусы вместе, вне зависимости от конфессии, боролись за свое право, строили свою страну. И хочу сказать всем спасибо и в завершение напомнить всем зрителям, чтобы они не забывали посылать открытки политическим заключенным, потому что это то, что мы сейчас действительно всем можем сделать. Всем хорошего дня, хороших выходных, передаем открытки и молитвы обязательно, молитвы все вместе. И да, эта группа, это начало диалога. Замечательно, спасибо.